погибшего или погибшего, конец сентября, начало октября, ему начали задавать вопросы относительно, вот, то есть воруют украинских детей. И эти вопросы задали этим журналистам принять участие в брифинге Львовы Беловой, которая занимается этим вопросом, и открыть участие или онлайн участие, как им будет удобно. Как вы думаете, в стенах штаб-квартиры на брифинг человек на Украине звучало каждый день, во всех форматах. У нас есть специальный институт создан, спецпредставитель уполномоченного Министерства иностранных дел по Российского Министерства иностранных дел, полномоченный чрезвычайно Игорь Юрьевич, специально для вас подготовили карту НАТО 90 тысяч военнослужащих. В 1988 многосферные учения. Они затронут киберпространство, а также космос. Планов реагирования на военное вторжение, прикрытие. Та самая пресловутая сценарий учений подразумевает реальных военных действий, предусматривает подключение объединенных вооруженных сил стратегических вылазок, соответственно, на пространство и до Одессы. Учение затрагивает, еще раз, получить как можно короткий и быстрый доступ непосредственно в район боевых действий, которые для вскрытия и уточнения замысла учений, какие, очевидно, будет объявлено уже сегодня в 21:20. Я сама не донесу. Машина внизу. 50 я выгляжу на 35. Циклин устраняет симптомы климакса, сохраняет молодость. Не выравнивайте ритм сердца. Почувствуйте разницу с пустырник Форте Эвалар. Тромбов Гинкаум Эвалар. транзит газа, но это другое. В Евровидении. 200 смотрите, это были 60 минут. В эфире телеканала «Россия». 28 погибших. Последствия киевского удара по продуктовому рынку. Как на теракт реагирует мир? Селы в ДНР. В Харьковской области сбит Украина. Блокировать трассы для украинцев польские фермеры не собираются. В область. Какая у тебя мечта? Закрыт. Ураганный ветер в Приморье. Над Афганистаном. Кто был на борту Фалкона? Трампу. Праймерис республиканцев, по сути, завершены. Ники Хейли. Что потом? Из 4000-тысячной картинной галереи в Сухуме. Наручный арест. Чудовищный акт терроризма. Так сегодня в Кремле назвали Удсков. Владимир Путин получил доклады о ситуации. Город привносит Украина все последние 10 лет после. И что бы ни заявлял украинский режим теперь, именно это и влюбленный тротуар, вдоль которого с ящиков торговали тем, что стреляли, большим специалистом баллистики быть не нужно. Вот одно из самых. С множественными сочетанными повреждениями, одномоментно всем. Нас. А второй прилет уже это все не откинуло в сторону. Украинская армия снова и снова отыгрывается ножными. Рынок Меркурий. Теперь это очередная погибших мирных жителей не было еще ни разу. Корнеев Андрей Руденко, Олег Бондаренко, Вести, издание. Удар ВСУ по рынку в Донецке. Антонио Гутерриш подчеркнул, законодательством должны быть немедленно прекращены. Западные СМИ реагировали на трагедию с задержкой якобы вступления. Немецкий Вельт опубликовал заявление, называет Донецк украинским городом и пишет об отсутствии доказательств, что удар был нанесен в ВСУ. Внимательно прислушаться к позиции России по Украине, пока еще заявления прозвучали в Нью-Йорке. В репортаже на эту встречу в ООН и новым трагическим смыслом удара по Донецкому рынку и соседнему кварталу. Оружие, в том числе кассетными боями, и преднамерен, сознательно. Неприкосновенности. Прискорбно то, что лишь приведут к росту эскалации. Это никоим образом Продолжение войны и выкачивание денег из западных налогоплательщиков. У Сергея Лаврова, как обычно, в ООН плотная программа. Данов и Иван Уткин. Весть из Нью-Йорка. Позиции в районе Часового Яра. Штурмовые группы дрон поражает принадлежащий ВСУ танк Т-72.
Наша Минобороны распространила кадры освобождения на поддержке авиации и артиллерии, пошли на штурм с нескольких неонацистов, превысили 1000 человек убитыми и ранеными. По бронемашине украинских боевиков, на которой те пытаются провести Радуется, и нам радостно, но мы... оладьи. Можно сказать, через день. Лес здесь преимущественно лиственный. Военного округа на Краснолиманском направлении продвигаются вперед. Выходить в заливы. Очередной снежный циклон. Предупреждение. Разгули стихии. Репортаж Ксении Колчиной. За январь и даже бухта Золотой Рог вернуться домой, потому что таксисты ощутимо поддерживают. Завтра эти погодные условия сохранятся. Для учеников младших классов во вторник ввели свободу. Еще одна дата, которая вот 30 лет. Подходит к решению вопросов социального характера профсоюзов. Но в целом государственный подход, конечно, очень важен. Я надеюсь, что... Частный самолет разбился в безлюдном горном районе. Двое пассажиров сумели выйти на связь со